Каллас с ее молекулами электричества появился последователь. Рассуждая о будущем эстонской энергетики, Кристен Михал сообщил, что намерен обсудить с парламентом вопрос о заказе больших объемов ветра. Это не опечатка. Это можно найти в стенограмме заседания Регикогу. Вопрос о ветре встал на повестку дня в связи с тем, что тарифы на электричество в последние дни стремительно растут. И это объясняют отсутствием ветра для генераторов. Теперь в соцсетях уже предлагают на продажу банки с ветром.